Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня хочу поделиться с вами ленивым рецептом. Это вкусный рассыпчатый рис с овощами, буквально за 10 минут. Даже не надо включать плиту и духовку. Все готовится очень быстро, в одной посуде, в микроволновке. Для рецепта мне понадобится порежу 2 тоненьких кусочка бекона. У меня бекон сырокопченый. Вместо бекона можно использовать любую колбаску или ветчину. Мелко порежу зеленый лук. Готовить надо в посуде, которая подходит для микроволновки. У меня вот такая миска. Всыпаю в нее промытый рис. Добавляю бекон и часть зеленого лука. Добавляю замороженные овощи микс. Добавляю специи. У меня здесь куркума и сушеный чеснок. Добавляю черный перец, соль. Конечно, все специи и соль добавляйте по вкусу. Вливаю воду. Все перемешиваю. И добавляю кусочек сливочного масла. Закрываю сверху обычной тарелкой и отправляю в микроволновку примерно на 10-12 минут на высокой мощности. Конечно, время приготовления зависит от мощности вашей микроволновки. У меня прошло 10 минут. Посмотрите только, какая красота получилась. Все перемешиваю. И еще буквально на 1 минуту отправлю в микроволновку, не закрывая сверху тарелкой. Все готово. Еще раз перемешиваю. Посмотрите только, как это чудесно выглядит. Обязательно надо проверить готовность риса. В Азии, например, это делают так. Берут рисинки и растирают между пальцами. Если нет никаких бугорочков, значит рис полностью проготовился. Вот такой очень ароматный и красивый, можно сказать, такой азиатский плов получился. Рис с овощами. Очень вкусно. Если вы никому не скажете, никто даже не догадается, что вы готовили это блюдо в микроволновке за 10 минут.